temluak ki çilek Yeah. Храм, как в поле, называем, красивого вера, красивого надежды, красивого... нашего, государства, нашего... Это слово предоставляется полуо администрации заявил по данному комментарию. Ваше Президентство, дорогой господин господин губернатор уважаемые прихожане гости города хочу вас от всего сердца поздравить с освещением стола и храма на иконы Божьей Матери. Несомненно, это очень значимое событие, свидетелем которого все являются, а значимая нас и будет, если бы они события, выражая надежду, что это храм, как священная свеча, будет открывать тепло, любовь и надежду каждого, кто войдет под его слоны. С Слово предоставляется Сергею Федоровичу Степанову, Гурли, нашего миссия. Извела вашу дать, следа света, жила ваших души, ваши дома, детских улыбок, любви к нашему городу. Спасибо огромное за торговлю, которую мы вместе с вами делаем. Я вам заявляю.

Під Української православної церкви проти Дмитро тронегер нагороджується орденом Української православної церкви святителя Дмитрія дмітрієна Ростовського. Благодаря... за заслуги пред Української православної церкви. Богдан Костянтинович Рева нагороджується орденом Української православної церкви, хрещення Київської Русі. Володимир Митрополит Київський і все За заслуги перед Українською православною церквою Сергій Федорович Степанов нагороджується орденом Української православної церкви, хрещення Київської Русі. Славної церкви Олександр Миколаївич Петров нагороджується орденом Української православної церкви Хрещення Київської Русі. Дава та видана Гані Федорівні Рева у благословення за старання на славу Святої Церкви, Божої мілості Смирений Володимир Петрополенківський і всієї України. Много

Мне слово вам за вашу Мы говорим, что храм есть там, да? есть храм, есть стены, есть все. Но без освящения еще не храм. Без епископа храма не бывает. Поэтому благодарны вам за вы апостольской власти Сегодня осветили наш храм. Теперь зажженные свеча вами, зажженные талампады будут светить благодарным я хочу сказать, что сам храм это все сердце народа. И если будет сердце народа храм, то мы будем все Божьи люди. Мы будем любить Бога, и Бог есть Бог. И для этого мы и строим, чтобы в этом храме сооревался любовь. Это любовь, владеющей те, мы сегодня проявили, посвятили насладились мы с вами, божественной Турист, исполнить благодати Божией. Пусть этот свет светит, чтобы мы... этот храм был маяком, как вы сказали, для всех, чтобы этот свет светил, чтобы все, кто будет только посещать этот храм, чтобы они светились перед Богом святой своей. Ибо это не цель моего сердца, который всегда старалась, любила и любит, и просит Господа, чтобы все, кто только будет посещать этот храм, получили спасение у Господа. Сердечно благодарим вас и низко кланяемся вам за ваши труды, лады и Пусть Господь крепит вас в ваших трудах, чтобы вы ощущали, чтобы вы наставляли, чтобы вы благословляли нас и дальше

Говорим о всем прихоженном и всем православным христианам, а наш, Господи, благодеемственное, мирное житье, страны жизнь, спасение и во восстановление.